то, что я сейчас делаю, если мы говорим о речевом стиле, это вещь, которая пока что еще в своем зародыше. Мы со своими коллегами до сих пор не решили, как себя нужно называть. Кто-то называет себя речевым имиджмейкером, кто-то называет себя стилистом голоса. Ну, то есть, как факт, мы делаем фактически одно и то же самое, но вот еще даже не определились, как именно это обозвать. Когда я говорю о том, где я училась, вот здесь очень тяжело сказать. Потому что мне помогает мое первое образование тележурналистское, мое второе психологическое, НЛП, психолингвистика, нейролингвистика. Обязательно языки, изучение языков, особенности кросс-культурные. Это этикет обязательно, речевой этикет. И каждое из этих направлений, в каждом из этих направлений у меня определенно есть Люди, которых я уважаю, на которых я ориентируюсь. Но мастерство, оно в том же и состоит, чтобы взять у каждого настолько, чтобы суметь благодаря этому сделать что-то свое, сделать что-то особенное. Номер раз это Анна Штукерт, организатор инвестиционного конгресса в Германии, где несколько раз я была гостьей, и мы в хороших отношениях. Эм, Оксана Лаврентьева, российская владелица нескольких модных домов. Это люди, которые чуть менее известны, двое днепропетровских ребят, которые занимаются эстетикой, интерьерами. Эм, Мария Буше, владелица школы, австрийской высшей школы этикета. А, а вот, кстати, Ирина Перова, наша фотограф. Да.